25 лютого Ленінському району Севастополя виповнилося 75 років. З нагоди ювілею працівники і вихованці дошкільного навчального закладу номер 122 подарували району і рідному місту святковий концерт, на який запросили і нашу знімальну групу. Святкову музично літературну композицію продемонстрували діти-шестирічки випускної групи, де вихователі Олена Порічук та Любов Кукса. Яскраві виступи не залишили байдужому нікого. У глядачів можна було побачити сльози на очах. Малюки читали вірші, танцювали співали пісень, дарували приємний настрій усім гостям. Розчулені дорослі захоплено аплодували маленьким артистам. Завідувачка дитсадку номер 122 розповіла, що малюки разом з усіма мешканцями Ленінського району святкують ювілей одного з найма. в районе районах вместо. Наши дети посетили очень много экскурсий в Ленинском районе, памятные места Ленинского района, проведены занятия тематические с детьми. Сделаны выставки, рисунков, поделок. Совместно с родителями делали очень много поделок. И эти выставки сегодня вестят в каждой группе. Но кульминацией нашего праздника был сегодня вечер развлечений музыкальный. Мой любимый Ленинский район. Я сидела и с большим чувством гордости и патриотизма смотрела на наших детей. Мы действительно воспитываем патриотов э, ленинцев, патриотов севастопольцев. Я воспользуюсь случаем и поздравлю всех жителей Ленинского района, все коллективы Ленинского района, наших руководителей Ленинского района с этим замечательным праздником. Пожелаю всем здоровья, а Ленинскому району процветания и добра. Мы в его и набили Та до землі вклоняємось, щоб ви були здорові. Вихователька садочку Тетяна Савченко з гордістю продемонструвала тематичну виставку, яку малюки підготували разом з батьками. Ребята з великим увлеченням, желанням включились в подготовки до 75 пізлітів нашого Ленинського району. Родители подключились, дети ходили на экскурсии, смотрели разные передачи, изучали памятники. И когда уже ребята прочитали очень много книг, дети наши читают хорошо, они уже сами читали о нашем районе, о Ленинском районе. И потом решили сделать, организовать вот такую выставку. Ребята с большим желанием, родители подключились с энтузиазмом. Ребята очень любят свой город, они гордятся тем, что они севастопольцы, что они живут в этом замечательном городе. Они знают, почему наш Ленинский район назван именно Ленинским районом. Они гордятся, что мы проживаем в Ленинском районе, они любят свой район. И вот когда мы сегодня говорили с ними о нашем районе, чем же отличается наш Ленинский район от других районов, они говорят, ну, наверное, в нашем районе живут самые замечательные, добрые люди. Так они сказали дети. Я говорю, а почему же, вот вы докажите мне это, они говорят. Потому что здесь всегда улыбаются, всегда приветствуют друг друга, всегда рады друг другу. И всегда они говорят с гордостью, мы ленинцы. Вихователі дитсадку номер 122 докладають усі зусиль для розвитку здібностей і талантів дітей. Малюки дошкільної групи вже вміють читати і писати, тож до школи вони підуть добре підготовленими. У садочку діти із задоволенням вивчають державну мову, історію міста і України. А це є запорукою того, що виростуть вони справжніми патріотами.